Всем большой привет и добро пожаловать на мой канал. В этом мастер-классе свяжем цветочки, которые вяжутся очень легко и просто, а главное быстро. Такие цветы может осилить даже начинающий. Они подойдут для декора любого вязаного изделия. Я использую их для своего панно. Я такие цветы вязала из мерсеризованного хлопка. Вы можете использовать совершенно любую пряжу, которая подходит именно вам. Те цветки, которые у меня поменьше и разноцветные, я их связала вообще за 3 минуты, а не за 5. Ну а теперь приступим к вязанию. Для вязания одного цветка нам понадобится 2 цвета пряжи. Серединку я буду вязать желтым цветом, а остальные лепестки буду вязать розовые. Ну а для ромашки, соответственно, нам нужен белый цвет. Делаем кольцо амигуруми. Достаем ниточку, делаем одну петлю. Снимаем с пальчика кольцо амигуруми и набираем то количество столбиков без накида, сколько вы хотите, чтобы у вас было лепестков. Я набираю 5 столбиков без накида. Когда набрали нужное количество столбиков без накида, затягиваем кольцо амигуруми. Дальше заводим крючок в первую петлю от первого столбика без накида, и сейчас мы будем менять цвет нити. Заправляем нить розового цвета. У вас это может любой другой быть цвет. И делаем сразу же соединительный столбик. Сделали. Вот эту нить мы будем прятать по ходу вязания. Итак, вяжем дальше. Набираем 2 воздушные петли. Далее делаем накид и будем вязать в эту же петлю, в которую мы вязали соединительный столбик, 3 столбика с накидом. 1 столбик с накидом. Далее снова накид и в эту же петлю снова 2 столбик, накид и в эту же петлю 3 столбик с накидом. Провязали. Дальше набираем 2 воздушные петли и делаем соединительный столбик в эту же петлю, куда мы вязали столбики с накидом. Сделали. И 1 лепесток у нас готов. Далее снова набираем 2 воздушные петли, делаем накид и уже в следующую петлю вяжем также 3 столбика с накидом. 2, 3. Снова 2 воздушные петли и делаем соединительный столбик в эту же петлю, куда мы вязали 3 столбика с накидом. И второй лепесток у нас готов. Далее также набираем 2 воздушные петли и вяжем уже в следующую петлю 3 столбика с накидом. То есть все действия у нас повторяются. Сейчас мы уже вяжем 3-й лепесток. Третий столбик с накидом. Далее 2 воздушные петли и соединительный столбик в эту же петлю. 3-й лепесток готов. Ниточку не забываем прятать по ходу вязания. Снова 2 воздушные петли, 3 столбика без накида в следующую петлю, в 4-ю. 2, 3 столбика провязали с накидом. Далее 2 воздушные петли и также делаем соединительный столбик в эту же петлю, в 4-ю. И 4-й лепесток у нас готов. Далее мне осталось связать еще 1 лепесток. У вас лепестков может быть больше, смотря сколько вы вязали столбиков без накида. И в последнюю петлю вяжем также 3 столбика с накидом. Далее 2 воздушные петли и делаем соединительный столбик в эту же 5-ю петлю. Все лепестки у меня готовы. Дальше нам нужно потянуть все ниточки, потянуть ниточку, чтобы у нас кольцо амигуруми сомкнулось, не было у нас отверстия в серединке.
Делаем воздушную петлю и отрезаем все нити, которые у нас остались. Отрезаем розовую, подтягиваем. И вот такой цветочек у нас уже получился. Дальше вот у нас, смотрите, в серединке, в центре осталось 2 ниточки желтые. Сейчас нам нужно все хорошо сомкнуть кольцо амигуруми, чтобы не было у нас отверстия. Что-то оно у меня все разъезжается. И дальше я завязываю 2-3 узелка. Эту нить мы также отрезаем. Отрезали и завязываем на узелки. В дальнейшем я этими же ниточками присоединяю, привязываю цветки к вязаному изделию. Сделали узелки, далее нам нужно маленький кончик нити отрезать, потому что он уже спрятан вовнутрь вязания. А вот этот кончик нити мы также прячем. И я делаю еще контрольный узелок, чтобы уже конкретно наш цветок не распустился. И дальше я эту ниточку спрячу. И вот такой вот цветочек у нас получился. Как видите, вязать его очень быстро. На то, чтобы спрятать ниточки, уходит больше времени, чем связать сам цветок. А я приступлю сразу же вязать ромашку. Также для серединки нам нужна желтая ниточка. Также делаем кольцо амигуруми. Делаем одну воздушную петлю и снимаем кольцо амигуруми с пальца. Дальше также набирайте то количество столбиков без накида, сколько вы посчитаете вам нужно лепестков. Я наберу 8 столбиков без накида. Далее стягиваем кольцо амигуруми. И сейчас так же, как и с первым цветком, будем менять цвет. Заводим крючок в первую петлю, в петлю от первого столбика без накида и меняем цвет на белый. Заправляем нить, делаем соединительный столбик и дальше набираем 7 воздушных петель. Набрали. Далее первую петлю мы пропускаем, со второй начинаем вязать, вяжем 1 столбик без накида. В следующую петлю 1 полустолбик с накидом. Дальше вяжем в следующую 1 столбик с накидом. В следующую вяжем снова 1 столбик с накидом. Дальше 1 полустолбик с накидом, делаем накид и провязываем все 3 петли вместе. И в последнюю петлю вяжем 1 столбик без накида. Провязали. Далее делаем соединительный столбик в следующую петлю, во вторую. Ниточку также прячем по ходу вязания. Сделали и снова набираем 7 воздушных петель. Также первую петлю пропускаем, со второй начинаем вязать 1 столбик без накида, следующий 1 полустолбик с накидом. Дальше вяжем 2 столбика с накидом, в каждую петлю по одному столбику с накидом. 1 и второй в следующую. Далее вяжем 1 полустолбик с накидом. И в последнюю петлю вяжем 1 столбик без накида. Далее делаем соединительный столбик в следующую петлю, в третью. Сделали. И снова повторяем те же самые движения. Набираем 7 воздушных петель.
Одну петлю пропускаем, вяжем 1 столбик без накида, 1 полустолбик с накидом, 2 столбика с накидом, 1 полустолбик с накидом и 1 столбик без накида. И далее делаем соединительный столбик в следующую петлю. И давайте сейчас провяжем самостоятельно точно так же все оставшиеся лепестки. Когда провяжем последний лепесток, мы с вами встретимся. Когда мы довязали последний лепесток, далее делаем соединительный столбик в первую петлю, с которой мы начинали вязать. Сделали. Далее делаем воздушную петлю и можно отрезать нить. Также я отрезаю желтую ниточку. Затягиваем. И вот такая ромашка у нас получилась. Здесь мы также подтягиваем кольцо амигуруми, делаем 2 узелка, 2 либо 3. И повторяем все те же движения, как и с предыдущим цветком. Белая ниточка, которая осталась, я также ею делаю еще один узелок и прячу. Здесь как-то я не сильно стянула кольцо амигуруми, поэтому сейчас я узелки развяжу и заново затяну кольцо амигуруми. И вот такие 2 цветка у меня получились меньше, чем за 10 минут. Люблю вязать быстро, а главное, когда изделия получаются красивыми. Этими цветками, как я уже и говорила, буду украшать панно в детскую. Мастер-класс уже, кстати, вышел на первую часть, можете посмотреть. Ну, у меня на этом все. И да, простите за мой голос с хрипотцой, я немножко приболела. Надеюсь, это видео было для вас полезным. Не забывайте ставить пальчик вверх, чтобы не потерять его, и мне будет очень приятно. А также подписывайтесь на мой канал, впереди еще много интересных мастер-классов. Всем до скорой встречи. Пока-пока.